Население ничего не знает про існування программ, стремленных на объединение Украины. Это 56 причем они больше не знают сама на, Донець, на Донбассе. Так? Эта тема просто, она лежа, да, лежала да, на поверхности, но просто необходимо, ну как ну, да, Она и лежит, я думаю, ничего еще не она, ну, про, Нет, на самом деле очень... Произошли, вот сейчас в ходе всех этих э, моментов произошли какие-то вещи, после которых возврата, ну, какие-то сжигания мостов постепенное. И вот то, что казаки воевали против Украины и то, что... и, и причем и против ЛНР, ну, против вот этих все бандитские разборки, все-таки есть определенные сожженные мосты в виде количества людей убитых казаками и убитых казаков. Очень на это влияли такие топ-шоу, программы Шустер Інші ток-шоу, коли задачою політиків, які там брали участь, було не почути іншу сторону, не вести діалог, а вести дебати і довести правоту своєї позиції, це скажімо на нашу думку, негативно впливало на об'єднання країни. Последнее большое массовое событие, которое мне приходит на ум, это марш мира, который прошел недавно в Киеве после событий в Амнавахе. И я, как бы, это была действительно большая общественная акция, которая привела к много внимания. Но если посмотрим на требования организаторов этой акции, они сводились к тому, что а, признать Россию и ДНР и террористическими организациями, а, и, ну, то есть определенные опять же настроены бы на поляризацию а, требования, часть из которых, насколько я понимаю, была уже а, ну, обработана или бы отвечена. А, мені було дуже не непонятна, чому така огромна якби, можливість не була із організаторами для того, щоб е, говорити АМІ, бачите, є такі певні проблеми, які, на жаль, все ж таки розігрівається конфлікт. Українська владі треба більш відповідальніше. Влада повинна робити те, влада повинна робити це. Згідно з конституцією, з статті 5, влада – це є народ. Поэтому я не понимаю, если вы считаете, что это Порошенко а делать, и, или должны делать, или будут делать, то они не будут этого делать, потому что они Порошенко, и Барличко зачищали Майдан в тот час, когда он тут был, знищуючи все права и в том числе на демократические инициативы. В войне правда нет. Там, где уже есть место убийства человека, вот уже пошла ошибка. И неважно, сколько ты убил и что тебе за это повесят на грудь, да? это уже ошибка. Мы не должны умирать, тем более из-за чего. Вот давайте разберемся, что, собственно, происходит. Территорию отняли. Так я же говорю, то есть лет через 100 об этом в учебниках истории напишут. Люди были глупы и просто делили землю. По сути, наш дом это земля. Вот этот шарик, микро, песчинка в космосе, вот он со временем границы все падут, будем все перемещаться свободно по миру. Но к тому времени главное как-то уцелеть на уровне нации. Иначе мы сейчас друг друга, пока мы еще спим, переможем своими диалогами то что объединяет всех одно и то же желание жить в процветающей стране конечно. без коррупции конечно э, конечно мы выходим на это, да? 57% вважають, що актуальним є проведення державної політики з примирення українців не згодні лише 15,5%. причому що дуже важливо, найбільше наполягають на необхідності таких програм жителі Донбасу. 63%. Причому хочу підкреслити, що ми опитували не лише, скажімо, звільнені території, а в тому числі ті половина була опитаних на Донбасі, ті, хто перебуває на окупованих територіях. А тепер ми хотіли підкреслити роль засобів масової інформації, тому що коли ми питали про те, хто може бути власними тими суб'єктами найбільш головними, які можуть добитися, які скажімо, найбільш впливові у примиренні українців, на першому місці українська влада. Вибачте, засоби масової інформації. Причому засоби масової інформації так само входили в п'ятірку тих, хто найбільше роз'єднують Україну. Хотілося Передати слово людині, яка е от, проводила діалоги з представниками Донбасу. Причому на тих територіях, які не контролюються українською владою, це ініціативи 17-го каналу, і вони викликали в суспільству дуже різну реакцію. З однієї сторони, це показує, що дуже багато хто в суспільстві не готовий до такого діалогу, але були і підтримки. І що цікаво, що в цих діалогах брали участь ось представники майдану, представники волонтерських організацій, які тут в Києві працюють, і навіть в цих діалогах ось брали участь представники облчинців, навіть там очільники це і Казіцин, і Мозговой. Вы можете в предыдущий вы на в интернете. А зараз Жанна Васельцев вот скажет свои вачиня. Добрый день. Вы озвучили статистику. 15% у нас не согласны с тем, что примирение имеет место быть. Но, как сами же заметили, что вот эти 15%, они очень голосисты. Вот. Мы сейчас уже все громко названы ватой, колорадами и прочим просто за попытку какого-то мирного регулирования. Значит, действительно, мы провели уже на данный момент 7 телемостов. На данный момент мы уже отправили туда человека, нашего журналиста, который там спокойно передвигается, получил все эти аккредитации. И можем сверять, скажем так, то, что подают нам из пресс-центра АТО или же Минобороны с тем, что есть на самом-то деле. Порой различия существенные, Да? То есть мы не да, нас пытаются обвинить в том, что мы как бы подрываем там военный дух и так далее, но мы искренне убеждены, что журналист, невзирая там на военные обстоятельства и так далее, он может наслаждаться журналистом и быть вне ситуации, рассказывая э, вот то, что как бы действительно происходит, а человек уже сам должен сделать выводы. Поэтому мы отправили туда человека, поэтому как бы мы наблюдаем за тем, как искажают информацию и понимаем, что есть два основных процесса. Первый это глобальный, то есть все равно в мире идет борьба за вот как бы однополярность, да, кто-то хочет поглотить кого-то, восток, запад или запад, восток. Мы это та территория, которая на стыке этих двух цивилизаций находится, вот так волю судьбы и всегда все войны в основном проходят у нас на территории. Сейчас война уже идет по лампотам, и это не наша война внутренняя на самом деле, просто она пере... либо она наберет таких оборотов, что это все перейдет в какие-то там ядерные взрывы, да? Нас снимает не только, я имею в виду, не, это не только наш частный, тут локальный конфликт. да? Это глобальная, мировая война, которая вот в такой вот стадии, просто сейчас на нас это все практикуется, да? Информационные технологии, как вот, да? Вчера мы были спокойно передвигались по нашей стране, спокойно смотрели в глаза друг к другу. многих знакомые и в Львове, и в Донецке и так далее, они все спокойно за одним столом сидели и не было никаких проблем. Но путем вот информационных технологий, да, подачи информации из обычных людей делают обычных врагов. Вот. И значит, на данный момент мы это первая глобальная ситуация, это как бы стык двух цивилизаций и так далее. И вторая это просто банальный передел собственности, да, идет борьба олигархических планов тех, которых мы не смогли выбить во время э, революции гидности. И э, это все сейчас просто сублимировалось в войну в обстоятельства, которые как бы и так происходят. И э, просто самое обидное, что разменная монета в этом всем мирные жители. Последние слова, сказанные, безусловно, ложатся бальзамом на нашу душу и то, что надо искать какие-то новые пути диалога. И эти пути должны быть и правда новые. Вот для меня сейчас очень приятно слушать, что без конфронтации как-то мы должны <різовувати так>... Коли ти там місяць або три місяці військових діях, коли бачиш цю кров і смертей, ти вже не хочеш їх, ти вже хочеш якось поговорити. Так, Так, уговорити. Але дітки поселили. Понимаете, и когда они идут за стулицией державу, Они понимают, вот опять-таки, я просто сейчас не то, что это не моя позиция. Просто из-за частого общения в этих телемостах, когда мы говорим об этом, что с их стороны нарушаются, у них такие же точно аргументы, что нарушают украинская армия. И мы показываем им видео, они показывают нам. Мы показываем им корочки российских солдат, они показывают назад. Нет, когда мы показываем реальных людей, которые стоят за реальными событиями, это, конечно немножко разрушает всю систему войны. И если бы мы делали это чаще и не шли на поводу каких-то стереотипов о том, что нельзя показывать врага, вот, как раз таки лицо врага и нужно показывать как и свое лицо, и чем больше мы будем показывать листья тем будет конструктивный диалог в итоге. Ну, то есть, как минимум, мы научимся друг с другом разговаривать. Мы именно поэтому как бы, провели инициативу, решили, что э, помирить народ на уровне политиков невозможно, потому что политики у нас бизнесмены, они заинтересованы в войне, чем дольше она будет продолжаться, тем э, больше они набьют карманы. Это вот как бы просто и понятно. Поэтому мы решили говорить с простым населением, да, с тем, кто готов говорить. Безусловно, если политики изъявят желание, у них это лучше получается, у них больше электоральное поле, и их помощь как никогда будет нужна. Но я думаю, что они подключатся на том моменте, когда уже поймут, что это, ну, вот как, как э, во время революции, да, они сначала тормозили процесс, когда поняли, что это все равно случится, они выбежали, взяли флаг и побежали впереди. Так будет и в этом случае. Когда они поймут, что мир наступает невзирая на их потуги в войне, они сразу же переметнутся и сразу вот будут, вот посмотрите, все станут э, белыми и пушистыми. Да? Не, не, военная риторика растасется в один момент. Вы ставите цель, это мир, достижение. Мира, любая война, да, смотрите, да, любая война заканчивается миром. Население нашей страны и так катастрофически в прогрессе уменьшается. И вопрос в том, что мы придем к миру, когда у нас останется три человека, или когда мы еще сохраним как-то население, а вместе с населением и территорией. Так вот, смотрите, мы провели 7 телемостов. Вы правильно заметили, мы говорили в том числе и с мозговым, который считается там людоед, террорист и так далее. Но так или иначе контролирует 400 километров границы. В разговоре с ним мы через там, минут 30-40 пришли к тому, что он говорит, если мы объединяемся на фоне борьбы с олигархами, то мы отказываемся от ЛНР, ДНР и готовы быть Украиной, там, независимой и так далее. Понятно, что многие говорят, что это, как, как говорится, фунт. То есть человек, представляющий лишь чью-то волю. Но почему как бы мы знаем, что из-за человеческого фактора ракеты падают, да, другой раз? А здесь, в Украине, тем более, вот смотрите, еще интересный момент, Казица, да, атаман Всевеликого войска Донского, да, для многих он похож на свадебного генерала, такой ряженный, с усами, дядька, да, вот из ниоткуда приехал в Украину, говорит о том, что это его земля. У многих это вот просто оскомило набивает, хотят его разорвать на части и так далее. Понятно, что это финансируемый проект. Если он уже приехал из России, да, казак, то кем-то он финансируется. Приехал с оружием, приехал с тысячами казаков, устанавливает там свои порядки. Окей, okay. почему бы этому не подыграть настроению и переломить ход истории в свою, в свою сторону? Если у нас есть тоже как козаки, да, там есть козыки Когда-то это было одно какое-то войско. Условно, я рассчитываю на человеческий фактор. Вот мы садим, если mm вы -hmm. видели этот телемост, мы посадили с одной стороны казаков, с другой козаков. Вот они там, да, понятно, там первые там, минут 20-30 готовы были просто, если вот, ну, дотянуться там до горла, это, там один момент, да, а потом уже к концу вот дело как-то пошло-пошло, и все, там друг другу хлопают, обнимаются. Я говорю, между людьми нет никакой э, проблемы. Сядь, э, если присесть за стол, то все это закончится ну, максимум грандиозной попойкой, но ну, никакой поножовщиной. И мы проводим эти телемосты просто из-за того, что гораздо лучше смотреть друг на друга в объектив, да, через какие-то веб-камеры, чем в прицел э, снайперской винтовки. Практически это имеет действие, действительно, они собирают мосты, об этом люди узнают. Надеемся, это как-то послужит миру.